Приветствую вас на канале Техревизор. В этом видео рассмотрим смартфоны от производителя, который только в этом году начал резко набирать популярность, выпуская годные аппараты. Подобрал я 5 лучших смартфонов Tecno. Их точно стоит рассмотреть покупки, если уж нет никакого желания покупать привычные Xiaomi, Realme, Vivo и им подобное, а хочется просто человеческого разнообразия и отличных характеристик за свою цену. В топе собраны модели от бюджетного сегмента до флагманского с самым разным функционалом и параметрами. Поэтому найдется вариант для большого количества самых разных запросов. Актуальную стоимость всех моделей можете посмотреть по ссылкам, оставленным в описании и в закрепленном комментарии. Прежде чем перейти к просмотру, подпишитесь на канал и нажмите колокольчик, чтобы не пропускать выход новых роликов. Ну а теперь поехали! На пятом месте топа расположился Tecno Spark Go 2023. Это самый простой и бюджетный смартфон, но в нем есть все необходимое для закрытия базовых потребностей. Смартфон имеет экран 6,6 дюйма, по сути стандартный размер в 2023 году, привычный для всех. Разрешение для таких размеров, к сожалению, скромное, 1600 на 720 пикселей, ну и IPS-матрица естественно. Не то чтобы прям пиксель на пикселе, но если до этого вы пользовались смартфоном с 2К разрешением, приятного ваши глаза ждет мало. Вот после Full HD еще вполне хорошо воспринимается, но главное, что экран читабельный, со всеми функциями отлично справляется. Конечно, в яркий день под солнцем может не хватить яркости, ну и углы обзора не самые широкие. Тем не менее, весь текст легко читается, все цвета отображаются нормально. В общем, ничего критичного для базовых задач. Туда же и процессор. Внутри стоит MediaTek Helio A22. Скромный, слабенький, но для серфинга в интернете его хватит. В игры только соваться не стоит, там ему точно делать нечего. А так с нормальной оперативкой работает телефон хорошо. Кстати, по памяти есть только один вариант – 3,64. Да, 3 гигабайта маловато будет с последующими обновлениями системы. Но для этого смартфона пока достаточно. По крайней мере, за эти деньги вы все равно ничего лучше не найдете. Поэтому выбирать особо не из чего. Но уж точно похвалю этот Tecno за батарею 5000 мАч. Отличный показатель. А с таким экраном и железом высадить телефон за один рабочий день практически невозможно. По камерам особо ничего не скажешь. Стоят самые бюджетные датчики. На 13 мегапикселей основной задний, на 5 мегапикселей фронтальный. Фотографии делает, и на этом спасибо. Конечно, красочных пейзажей на такой аппарат не запечатлеть, но для рабочих моментов при нормальном освещении эти камеры очень даже хорошо отработают. Четвертую строчку занимает Tecno Camon 19. Хотя он процентов на 40 дороже, характеристики это четко отбивают. Здесь экран лучше, 6,8 дюйма, разрешение 2480 на 1080 пикселей, то есть уже не HD+, а Full HD+, и разница реально заметна. Но это все тот же IPS на 60 Гц. Тем не менее, Camon 19 смартфон однозначно бюджетной линейки, и экран это не последнее, что достойно внимания. За производительность и эффективность отвечает процессор MediaTek Helio G85. У него на 4 ядра больше, графический ускоритель мощнее, да и он элементарно на 2 года моложе прошлого A22. Поэтому сам телефон работает быстрее, меньше глючит. Плюс к тому еще и в легкие игры можно зайти. Ну, если что-то хотя бы немного тяжелое, то минимальные настройки графики и недолго можно поиграть. А если к этому прибавить еще нормальную конфигурацию памяти, получится реально заметный прирост по производительности. Например, на Яндекс.Маркете можно взять версию на 6 гигабайт оперативки и 128 постоянной. И уж этого точно хватит на несколько лет вперед. Конечно, если речь идет о базовом использовании, не игровом. С батареей серьезных изменений нет. Она и так хороша, на 5000 мАч, но зарядка здесь уже лучше. В комплекте идет блок на 18 Вт. У прошлого Tecno Spark был на 10 Вт, поэтому и заряжается Camon 19 на 40-50 минут быстрее. Ну и один из основных апгрейдов – камеры. Сзади стоят 3 модуля, но по факту внимание заслуживает только главный на 64 мегапикселя. Дополнительное считай просто для галочки, никаких качественных кадров они не выдают, а вот основной уже лучше справляется с фотографией. Для видео, правда, стабилизацию не завезли, но именно фотки получаются несомненно качественные по четкости и цветопередаче, чем у прошлого Spark. Туда же и фронталка на 16 мегапикселей. В общем, здесь камеры уже среднего уровня, без всяких дополнительных фишек. Просто делают хорошие фотографии при хорошем освещении. Тройку лучших смартфонов Tecno открывает старший брат Camon 19 Pro.
Он тоже довольно прилично отличается от младшей модели. Здесь экран такой же, IPS 2480 на 1080, 6,8 дюйма. Но вот частота уже 120 Гц. И если учитывать, что этот телефон среднебюджетного класса, 120 Гц реально порадует глаз. Хоть и IPS, но после привычных 60 на 120 смотреть очень приятно. Даже привыкаешь со временем, и потом становится сложновато воспринимать 60 кадров. Для обеспечения такой герцовки нужен и процессор помощнее, поэтому здесь стоит Helio G96, который обходит G85 в тестах по производительности в мультикоре, синглкоре, да и в играх FPS приятнее показывает. С таким камнем можно смело открывать тот же PUBG и колду и ставить средние и низкие настройки графики. Хотя в Genshin Impact пока точно не стоит лезть. Там процессор не выдает никаких приятных кадров, но все равно этот CPU обеспечивает лучшую эффективность в смартфоне. Поэтому уж тем более в каких-то базовых задачах он точно не огорчит. По камерам тоже есть некоторые улучшения. Основной объектив все тот же на 64 мегапикселя, но уже есть стабилизация видео. Да и фотографировать Canon 19 Pro может в 2К, а не в Full HD. Плюс сзади есть еще не такой уж бесполезный второй объектив, телевик на 50 мегапикселей. Ну и один для галочки на 2 мегапикселя. Фронталка, кстати, здесь тоже получше фоткает. Она уже на 32 мегапикселя. Все фотографии получаются немного четче, насыщеннее. Ну и в темноте камеры отрабатывают получше. Конечно, реально красивые, четкие и проработанные кадры достать трудновато, но это хотя бы возможно, так как у Canon 19 в ту сторону вообще лучше было не лезть. На втором месте стоит Tecno Pova 4 Pro. Этот смартфон уже не так контрастно выглядит на фоне прошлого третьего места, но в некоторых моментах он все равно прилично отрывается вперед. Например, экран. Здесь уже стоит AMOLED-матрица. Объяснить разницу между IPS и AMOLED очень сложно, если человек до этого никогда не вкушал все прелести лучшей матрицы. В основном такое объяснение ограничивается фразами «сочные цвета», «суперская картинка», «шикарные углы обзора» и прочие высказывания, несущие в себе чисто маркетинговый смысл. С другой стороны, а как по-другому? Ведь цвета на AMOLED действительно сочная. Это сразу заметно, если до этого вы смотрели только в IPS экран. Для этого не обязательно даже какие-то специальные тесты производить. Элементарно соцсети откройте, в которой проводите больше всего времени, и уже заметите, что цвета AMOLED передают намного красочнее. А если к этому еще и плавности добавить, как здесь 90 Гц, то получится реальный улет. Если что, 90 Гц на IPS и 90 Гц на AMOLED — это разная плавность. У AMOLED картинка получается более плавной и гладкой в силу своих конструктивных особенностей. В общем, надеюсь, получится передать разницу хотя бы в немного конструктивном виде. Сердцем смартфона выступает Helio G99. Он еще немного мощнее, чем проц у прошлого Canon 19 Pro. В целом на G99 можно играть в современные игры на средних настройках графики в 90 FPS, но не без просадок. При нагреве FPS будет падать. При этом целый день играть не получится, хотя мощность зарядки говорит об обратном. В комплекте идет блок питания на 45 Вт, который зарядит батарейку за час. Поэтому заядлые геймеры после небольшой передышки смогут вернуться в бой и выжать максимум. А вот фотографы не смогут. Камеры снимают на этом смартфоне все на том же среднем уровне. Но, тем не менее, это 2К разрешение, стабилизация видео, хорошая цветопередача и выдержка. В общем, уверенный средняк. Лидером рейтинга стал Tecno Phantom X2 Pro. Большой экран на 6,8 дюйма, разрешение 2400 на 1080 пикселей и AMOLED на 120 Гц. Стандартные параметры для смартфона флагмана. Внутри стоит топовый Dimensity 9000. Сравнивать его с Helio G99 просто глупо. Достаточно знать, что все игры запускаются на максимальных настройках. Можно играть и ни в чем себе не отказывать. А тем более с таким классным экраном на 120 Гц и яркой насыщенной картинкой. Хотя даже в повседневном использовании можно получить удовольствие. Все-таки флагманский уровень. Единственное, зарядка не такая топовая. Некоторые конкуренты оснащены блоками питания мощностью 80 Вт, 120 Вт. Здесь все те же 45. Хотя это и 100% за 50 минут, а не за 20, все равно сложно сказать, что Phantom долго заряжается. На реале 2023-2024 года вполне отличный показатель. А вот по камерам здесь полный фарш, хотя оно и не удивительно. Два таких здоровенных глаза на спине с топовыми сенсорами. Снимки получается что надо, да и видео можно записать в 4К и 60 FPS. Главное, что результат получается реально крутым. Никакому конкуренту этот Tecno Phantom не уступает. Конечно, если презрительно рассматривать каждую мелочь, то можно найти недостатки и достоинства. Но обычного пользователя, который иногда хочет запечатлеть красивую картинку, такая камера точно устроит качеством съемки. Как и с фронтальной камеры, так и с задней.
На этом мой топ подошел к концу. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, а также не забывайте включить уведомления, чтобы первыми узнавать о новых рейтингах и обзорах техники. Стоимость всех моделей можете посмотреть по ссылкам, оставленным в описании. А с вами была команда канала Техревизор.